Этот кирпич называется? Масса в 2 раза дешевле этой кирпичины, так что тут надо выбирать, или кирпич ставить, или масло кушать. Из чего этот кирпич состоит? Именно вот этот? Силикат, да? Это привозной или эстонский? С цементом. Привозной или эстонский? А? Привозной или эстонский? В Эстонии нету ни одного кирпичного завода. Все дают по чуть-чуть. Соседи. Куда обращаться по строительным работам? Шапку профиля, там наши контакты. Заходи, позвони, мы ответим тебе. Кода.sk.e. Мы делаем красиво. Обращайтесь. Добрейшего.